24 сентября 2016 года. Второй заход в лес. Какая красота в лесу. Лепота. Вот зачем я иду в лес. Вот они. Опятки. Красивые. Просто красавцы. Целое дерево практически. Перед этим ходил в лес. Накосил целое ведро с такого же дерева. Сейчас второй раз зашел. Вот они какие. Вот. Все. Всем привет. До скорой связи.